После того, как я замазала все неровности, теперь я переступаю к покраске. Покраска у меня будет проходить в один тон. Цвет я намешала. То есть я в предыдущем видео уже делала такой оттенок. Сейчас я вам покажу. Оттенок называется лавандовый. То есть вы в белую акриловую краску добавляете черный колер и сиреневый. И вот получается вот такой оттенок. То есть чем больше черного и сиреневого, тем он будет насыщеннее. Но мне нужен светлый цвет. И теперь я все это дело выкрашиваю. После того, как я покрасила все в один тон, это будет выглядеть примерно вот так. Сейчас я вам покажу второй вариант. Еще один вариант показываю выкраски. Вот еще не до конца просохло, но в принципе все видно. И сейчас я покажу, какой узор можно нанести внутри каминного портала. Я заранее приготовила вот такой трафарет. Он может быть совершенно любой, то есть что хочется, то и вырезаете. Значит, и развела вот такую довольно-таки яркую смесь. Из каких колеров сейчас покажу. Черный, коричневый и карамель. Вот эти все три смешала, и получился вот такой насыщенный довольно-таки коричневый цвет, темный очень. Белой краски практически акриловой у меня здесь, наверное, меньше, чем даже колеры заняли. Я прикладываю трафарет. Кисточкой набираю краску, но немного. И наношу очертания, чтобы просто были очертания. Снимаем, то есть раз узор. Также прикладываем дальше. Закончила с узором, сейчас вам покажу, как это выглядит. Значит, я наугад по размерам сделала именно вот узор, но потом я уже просчитала так, чтобы он у меня шел без обрезанного состояния. Бежевая краска, та, которая вот здесь, это опять же те же самые колеры. Черный, коричневый и карамель. Вот, значит, их я смешала, просто добавила намного меньше в белую краску. У меня вот такой цвет получился, им я именно и выкрашивала. А уже когда много добавила и черного было больше всего, у меня уже получился вот этот цвет. Именно этой краской я буду вверх наносить. Я, значит, буду выкрашивать узор. Совсем немного. Верхнюю панель я выкрасила сверху налетом бежевого, чтобы у меня сочеталось. Вот так совсем немножко. Ну, это второй вариант выкрашивания, то есть уже более сложный. С внутренним рисунком. Если там просто в однотонном можно все красить, то здесь, но он и получается, конечно, поинтереснее. Надеюсь, идея понравится. Если что, конечно, делайте так же. Всем пока!